Так, все, мы в эфире. Добрый вечер. Снова с вами «Запытай Вітрила», как всегда во вторник в 8 вечера. У нас несколько в нашу Google Meet трансляцию зашло в последнюю секунду пару человек, им предупреждение. У нас идет еще прямая трансляция на YouTube. В YouTube, так что если вы начинаете говорить, то вас снимают. Пожалуйста, будьте все готовы. Сегодня у нас получился удивительный вебинар. Во-первых, кто участвует, кто отвечает, давайте тему напомню. Наша тема сегодня – защита прав потребителей. Так, и два спикера отвечают на вопросы. Первая – это Дарья Бауман, она дипломированный юрист, я правильно представляю? Больше волонтер, я заканчивала, но я не юрист. Да? Я не юрист. Понятно, хорошо. Но дипломированный. Ну, дипломированный, да, дипломированный. Да, хорошо. Волонтер чата помощи до Лейпцига, еще одна из лиц нашего YouTube-канала. Видели много роликов с Дарьей, и на самом деле у Дарьи есть и свой канал DB Veritas. Советую, там очень много полезных, хороших видео. Да, кто не знает про этот канал, советую посмотреть. Ну и Олег Небесов, наверное, меня уже, надеюсь, все знают. Значит, я такой тоже один из сооснователей сообщества «Витрил». Вот у меня красивая такая эмблемка на футболке. Ну и один из администраторов чата помощи в Ганновере, где тоже отвечаем на вопросы, помогаем как можем, советуем. Ну и сегодня такая актуальная тема – защита прав потребителей. Самое веселое, что сегодня, это то, что нам прислали, знаете, сколько вопросов? Ровно 0. Первый раз. Поэтому что делают спикеры? Спикеры подумали и сами составили список вопросов, по которому и пойдут, по которому будут отвечать. Что, Дарья, давай, пожалуйста, первый вопрос. Давай. Каковы ваши права при покупке товара онлайн и в каком порядке можно его вернуть? Если вы покупаете товар онлайн, вы можете на протяжении месяца его вернуть. Вам необходимо подать запрос, например, если это Amazon, вы открываете в Amazon Store и можете его вернуть. Раньше там, по-моему, около 3 месяцев было, но сейчас они сократили на месяц. Это можно сделать онлайн, никуда звонить не надо. Если это AliExpress, то то же самое, можете подать запрос и вернуть. Ну, в принципе, это не только AliExpress и Amazon, это касается любого онлайн-магазина. Вот, Олег. Да, хорошо. Значит, смотри, я немножечко насчет Алиэкспресс я вообще ничего не могу сказать. Следите там, следите, чтобы у китайских брендов было бесплатный возврат. Бесплатный возврат. А второе, чтобы у них был какой-то немецкий филиал. Потому не обязательно. Обязательно, иначе ты не попадаешь под защиту прав потребителей германскую. Но в любом случае, если ты покупаешь AliExpress, за тему даже не буду говорить, если ты покупаешь на AliExpress, то главное смотреть, чтобы можно было вернуть товар. Вернуть, и во-вторых, кто платит за возврат товара. Да, это очень важно. Да, насколько я знаю, ты сказала месяц на возврат товара. По-моему, все-таки у Амазона действительно месяц. Это ты можешь вернуть товар просто без причины. Да, без причины. То есть и часто пишут, что в основном, если вы у самого Амазона покупаете, то
пишут, что товар возврат бесплатно, если вы покупаете marketplace, то есть это тот, кто, условно говоря, на сайте Амазона другой магазин арендует место, он там продает товары, то там могут быть свои условия возврата. Вот. Чем я советую, почему я всячески советую пользоваться Амазоном, у него очень лояльное отношение по отношению к клиентам, к покупателям. То есть можно, я на личном опыте сталкивался 2 или 3 раза, ты там на 2-м году пользования товаром, он ломается, ты пытаешься звонить, выяснить у Амазона хоть что-то, чтобы помогли. Все в результате тебе, мне лично там меняли, помню, кофейную машину поменяли, новенькую прислали, было еще что-то. То есть, в общем-то, очень лояльное отношение к этому. Но мне так клавиатуру поменяли. Да. То есть мне просто То вернули есть, деньги. кроме этого, есть масса других магазинов, читайте отзывы, смотрите, и я честно скажу, что иной раз лучше на пару копеек больше заплатить Амазону, чем покупать где-то еще. Да, если с товаром ничего не случилось, то вы там действительно немножко там больше заплатили, но если что-то случилось, то, как правило, лучшее обслуживание вы получите в Амазоне. Так, и коль мы уже заговорили об онлайне, то есть еще и такая родственная тема, это так называемая хаустюргешефт. Знаете, когда вам в дверь звонят добрые люди и пытаются что-то продать, обычно, правда, продают услуги типа интернет, электричество и все такое, но могут и товары продавать. Так вот то, что вам продали вот так вот, позвонив в дверь, это на это все тоже действует это правило возврата 2 недель. А вот если... или это у нас, ладно, офлайн покупка, это следующий вопрос. Будет так. Вроде бы как ответили. Мгм. Так, а теперь, чем отличается возврат онлайн и офлайн покупки? Вот тут я отвечу, что если онлайн покупку вы имеете право вернуть, то если вы купили в магазине, то это только добрая воля магазина. Авкулянс. Да, Авкулянс. магазина. То есть многие магазины, я не знаю, обувные, наверное, все разрешают вернуть. Нет? Ну, они-то разрешают, но с большим боданием, не добровольно, скажем. То есть им надо Понятно. сказать, Но я вам советую, если вы что-то покупаете в обычном магазине, и у вас сомнения, вдруг вот сейчас вам вещь нравится и кажется хорошо сидит, но дома бы хорошо бы посмотреть еще раз и тоже. Всегда спрашивайте в магазине, какие условия возврата. За спрос не бьют в нос, и всегда узнаете. Но общее правило – это только вам нужна добрая воля. Да? Так, добавишь? У меня лично никогда не было, чтобы мне не возвращали. То есть мне даже после месяца возвращали, если я говорила, что оно не работает или мне не нравится, но да. Бывает, конечно, разное, бывают разные магазины, но я еще хочу заметить, что вот некоторые магазины, они не возвращают наличные, если вы заказали онлайн, то вам вернут наличные деньги. Не второй, допустим, агрегат, если он вам не подошел, то в магазинах, в обычных магазинах вам могут вернуть не деньги, а вам могут вернуть купон, например, там Да. в магазине для животных вам просто дадут купон, и вы на этот купон можете купить. Даже если вы там ничего не собираетесь покупать, к сожалению. Так. Кстати, это может быть и лайфхаком, если вам вообще ничего не хотят давать, возвращать, то вы скажите, так хоть гудшайн давайте Да. на гудшайн поменяем. Гудшайн, купон, это то есть это такие квази-деньги, которые можно потратить только в этом В этом конкретном магазине. магазине. Да. Нет, есть разные гудшайны, но именно магазинная выдает гудшайны именно на этот магазин. У меня был тоже случай,
я купила сковородку, а сковородка не предназначена была для жарения. И мне в Фике Макс сказали: "Ну, мы же не знаем, что вы с этой сковородкой делали, мы ж вам мужа по голове били". И мне дали гудшайн. М, Ну, хоть что-то дай. Да, хорошо тогда. Давай следующий вопрос. Какие существуют ограничения или исключения из права на возврат? Например, товары, которые нельзя вернуть. Ну, это товары личной гигиены. Их вернуть нельзя. И нельзя вернуть нижнее белье. Ну, на самом Тоже. деле есть большее количество. Ну, То вот есть это ж. все это, да, цифровые всякие, то есть CD там или компьютер, ну там музыка, то есть если вы там вскрыли что-то или, ну, то есть вы могли воспользоваться лицензионным номером, это все сразу считается возвратить нельзя. Плюс, наверное, продукты питания, плюс еще, знаете, есть персонализированные товары, когда вы там заказали, допустим, дополнительную услугу, гравировку, допустим, не просто там купили, ну, я не знаю, что, часы или какую-нибудь там игрушку ребенка, а еще выгравировали на нем его имя. Естественно, такое уже вернуть нельзя. Ну, или вы ткань купили, это понятное дело, что вы ее уже не вернете. Мгм. Понятно. Следующий вопрос. Сейчас, секундочку. Какие признаки указывают на мошенничество или недобросовестный маркетинг со стороны продавца? Понятно. Но эту тему мы больше обсуждали на предыдущем вебинаре. Наверное, тут ситуация такая. Во-первых, куда, как продавец себя, ну, скажем так, дает свои адреса, пароли, явки, ссылки. То есть, если одно дело, если вы идете на сайт, где вы видите его там этот самый импрессум, где вы видите все свидетельства о регистрации, все такое, то есть вы понимаете, что продавец хотя бы зарегистрирован легально в Германии, это уже хорошо. Но это не значит, что он, даже тот, кто зарегистрирован легально, не означает, что он, ну, будет также очень корректно себя вести. Дальше читайте всегда, дальше второй. Мелкий шрифт. Мелкий шрифт всегда на таких сайтах надо читать, что там Да, написано. да. Вот, мелкий шрифт, ну и попытайтесь ввести название магазина в отзыве. И еще посмотрите, участвует ли этот магазин в какой-нибудь программе по защите прав потребителей, то есть типа там возврат денег там гарантированный или все такое. То есть вот. Но при этом я знаю случаи, что когда и на Амазоне могут разместить, ну не сам Амазон, а эти самые как бы продавцы, которые на нем зарегистрированы, могут какую-нибудь, ну там, скажем так, дать мошенническое объявление, исчезнуть. И, ну, по крайней мере, у меня один такой случай был, тот же Amazon деньги вернул. Ну, месяц, по-моему, месяц там что-то повыяснял обстоятельства, но вернул. Ну, Amazon это такой посредник, который все-таки охраняет права. Мгм. Поэтому через Amazon, AliExpress, опять-таки, к AliExpress, они тоже смотрят за продавцами. Плохих продавцов они сразу убирают. Тема нет. Если продавец плохой, они его там на момент он ушел, потом он вернулся без проблем. Поэтому тема такое дело. Лучше обращаться к большим сайтам, вот Amazon, AliExpress, как Олег уже говорил, да. Да. Хорошо, ответили. Так, следующий вопрос. Что делать, если вы случайно подписались на платную подписку и хотите ее расторгнуть? Тут самое главное найти, на какую именно, на что вы именно подписались, и адрес того, и их контактные данные. Тогда сразу же писать Widerspruch, ой, не Widerspruch, а Widerruf. Как оно? Widerruf Да, да, называется, да? да. Widerruf. То есть вы пишете, что вы не хотите, вам, как правило, дается месяц,
У меня вот так было в молодости, как только я сюда приехала, я подписалась на журнал. Но я успела в месячный срок просто от него потом отписаться. То есть я написала, что нет, я не хочу. Я подумала, я села, хорошо подумала и сказала, что для меня это много денег. Думаю, вы тоже можете. Вы Widerrufserklärung, там немного просто написать, что я откликаю свое заявление, пожалуйста, верните все назад. И желательно это сделать письменно и попросить, чтобы они письменно вам подтвердили, что вы больше не подписаны на них. Это очень важно. Понятно. Я бы все-таки разделил два случая. Первое, когда вы осознаете, что вы на что-то подписываетесь, причем это может быть как бы длиться долго, и вы должны тогда осознавать, что ну, как бы на вашей у вас есть бонусы. Вы в течение месяца, там где месяц, где 2 недели тоже часто у вас есть право на то, чтобы расторгнуть договор. Это касается причем не только вот что товары вам будут поступать, ну и там всякий мобильный интернет, что там еще, электричество и все такое. То есть это надо, у вас есть право написать, разорвать, то есть это есть. Часто бывают, что многие по неопытности попадаются на бесплатный сыр, то есть типа какой-нибудь что-то там получи бесплатно, там тестовые продукты или какой-нибудь пробный месяц и так далее, и человек не заметил, как где-то там нажал на кнопочку, что если он там в течение этого месяца письменно не откажется от абонемента, то он там продлевается на год там, или на сколько-то, или дальше с него начнут сниматься деньги. Случаев таких было много, ну, по крайней мере, в чате помощи это стандартная ситуация. С человека начинают через полгода прилетают там какой-то счет большой, там уже манунги, пугают инкасса и так далее. То есть, ну, вести себя, как защищаться, я, по-моему, рассказывал в прошлый раз. Ну, в рамках этого вебинара, то есть можно сказать только внимательно, если что-то бесплатное, то я уже в прошлый раз сказал, что если вам предлагают что-то бесплатно, то товар это вы. Вот. Ну и всегда задумайтесь, почему бесплатно, в чем выгода той стороны, тогда, может быть, что-то и получше. Ну, тогда аккуратно действуйте. Бесплатный сыр только в мышеловке. Да. Для Германии это на 100% действует. Немцы, когда им что-то бесплатно дают, они отлетают. Хотя это реально там, ну, действительно там какие-то тестеры дают бесплатно. Но немцы, как правило, когда они видят что-то бесплатно, они сразу же отлетают от этого. Они уже, наверное, у них был горький опыт, поэтому не знаю. Или их молоком скармливают и говорят, не берите ничего бесплатного. Вот. И я хочу еще добавить, что, смотрите, что читайте внимательно условия, даже если вы хотите расторгнуть, внимательно читайте условия расторжения договора, то есть в какой форме вы имеете право расторгнуть договор. Иногда только письменно, иногда пишут, что достаточно по e-mail. Вот вы должны очень четко понимать, что в общем случае по e-mail написать какую-то расторгнуть договор, как и многие другие документы, это нельзя делать. Ну, та сторона может не принять, потому что нет подписи вашей, ну, под e-mail. Есть такая серая форма, это когда вы e-mail, вы распечатываете свое письмо, подписываете его, сканируете, как PDF-файл прикладываете. Вот когда вы приложили письмо, могут принять или отправили его факсом. Но если вы написали просто текст по e-mail текст, это чисто добрая воля противоположной стороны.
Так, ну что дальше? Как Давай. правильно, как Давай. правильно расторгнуть договор с мобильным оператором? Ну, или не обязательно с мобильным. На самом деле точно так же можно и с интернет-оператором, и с интернет-оператором, там, с поставщиком электричества, газа. С ними даже похуже, когда человек, там, ну, допустим, переезжать собрался или собрался уезжать в Украину, и а договор идет и должен длиться 2 года. И вот тут вот, ну, надо знать, как себя вести. Так, что-то скажешь? Так, хорошо, значит, смотрите, что первое. Значит, первое, что касается законодательства, все, что заключено с марта 2022 года, если эти договора у вас длятся вот такие, которые каждый год продлеваются, то есть если продлеваются, то начиная с 3-го года их, ну, там продлевают на год или это, ну, в принципе, у вас с Кундигунсфрист 1 месяц можно этот договор закрыть. То есть, что имеется в виду, что если, допустим, сегодня 1 июля, то есть вы можете написать письмо, и в этом месяце, то есть с сентября вы уже можете не платить за этот договор, август будет последним месяцем. Если бы если бы вы вчера разорвали этот договор, то июль бы был последним месяцем, за который платит, вы уже не платите за этот месяц. Дальше вы не платите. Есть еще такой лайфхак. Иногда, ну знаете, как сейчас такое, в стране инфляция, иногда ваши поставщики услуг повышают цены. Во-первых, они обязаны вас, просто следите за такими письмами, это ваш шанс. Они за полтора месяца обязаны предупредить за 6 недель. И для вас это основание легально этот договор разорвать в течение этих 6 недель. Вы написали письмо, это называется Зондеркундигунхрехт, вы отправили, отлично, договор разорван к моменту повышения цен. Вы отмолчались, договор продолжается дальше с новым ценником. Так, есть еще один, проблема с мобильным оператором. Такая серая зона, вы пытаетесь отменить, то есть у многих мобильных операторов есть онлайн-кабинет, вы заходите в онлайн-кабинет, там где-то с трудом, это, во-первых, возможность разорвать договор где-то спрятана, но вы включили поисковые мозги и таки отыскали раздел Кундигунг, вы заполнили там все классно, нажали кнопочку, а там вам выходит сообщение, чтобы этот Кундигунг был окончательно подтвержден, пожалуйста, позвоните вот по такому-то телефону в течение недели. Только тогда мы сможем подтвердить Кундигунг. То есть, скажем так, эту практику критикуют. Вот, я не помню, были ли судебные решения, когда люди не звонили, а потом им то ли отменяли, то ли не отменяли договор, но есть универсальный лайфхак, пожалуйста. Если вы вот в такое попали и хотите чтобы надежно разорвать договор, распечатайте на бумаге Кундигунг, отправьте обычной почтой или необычной, с Einschreiben Entwurf, попросите письменного подтверждения, то есть без каких-то звонков оператору. Что будет за ним? Почему просят позвонить? Вас попробуют уговорить остаться дальше, там предложат каких-нибудь парочку этих самых там каких-нибудь бонусов, все такое, но в целом ничего, в общем-то, будут уговаривать остаться. Заморочат голову, может быть, и останетесь. Так, мы ответили, да? Мгм. Так, давай следующий.
Какие права у потребителя при некачественных услугах от интернет-провайдеров или страховых компаний? От интернет-провайдера вы можете требовать устранения неполадок в разумные сроки, снижение оплаты за услугу, если проблема продолжается, в случае серьезных и длительных нарушений расторжения договора без штрафа. И с 2021 года в Германии действует правило: если реальная скорость интернета значительно ниже, чем они обещали, вы можете официально зафиксировать это через приложение Bundesnetzagentur и требовать компенсации или же расторжения договора. В моем случае я, например, у Vodafone, и у меня интернет барахлил, и что-то у них не получалось. Они обещали сделать, но интернет у меня был плохой. Они мне прислали такой мини-модем, через который я могла подключаться. Там мне дали, я не помню, то ли 10 гигабайт или 20 гигабайт. И я могла через него, как через модем, подключаться. Добрая душа дали мне такое. Не всегда, конечно, не все провайдеры идут, но есть такое у них. Олег? Да, значит, смотрите, тут два практических, скажем так, что все эти компании, то есть если у вас возникли проблемы, это не значит, что ну вот кто-то злонамеренно против вас действует. Как это? Бардак наше все. В больших компаниях бардак идет по полной программе. Когда один отдел, то есть, допустим, тот отдел, который с вами разговаривает по телефону, и тот отдел, который должен технически решить проблему, там как-то коммуникация не очень работает. И вторая проблема, даже хатлайн, вы звоните, там сначала вас час развлекают музыкой, потом вы попадаете на какого-то сотрудника, который там вас это тоже не понимает до конца, что у вас случилось, вас не понимает, потом вдруг разговор прерывается, вы звоните, начинаете «Наша песня хороша», начинает. Сначала другой сотрудник, другие объяснения, говорит уже что-то другое, все. Вот мой универсальный совет. Если вам добиться правды, если если такая фирма, как Vodafone, конкретно Vodafone, мне как-то пришлось 7 раз им звонить, чтобы решить свою проблему, 7-й сотрудник сдался. Но при этом есть еще один универсальный трюк, я его советую всем делать. Это касается фермитеров, любых провайдеров, любых, в общем-то, всех. Вот есть такая штука, как last шрифт. Это когда компании автоматически раз в месяц снимают деньги за свои услуги. Вам хорошо, не надо париться, деньги сняли, все. Но компания получила деньги, она же ради денег работает. Она не очень спешит устранять ваши проблемы. Отзывайте, всегда я советую, обычно, когда заключаешь договор, там тебя автоматически как бы заставляют дать компаниям разрешение на снятие денег со счета. Так вот, по закону у вас есть право в любой момент это разрешение отозвать. В письменном виде даете разумный срок, там месяц-два, через 2 месяца, пожалуйста, больше никаких снятий. Когда вы сняли деньги, когда вы отозвали возможность платить, вы просто, пока не решается ваша проблема, вы приостанавливаете платежи. Если же у вас, вы этого не сделали, а проблема возникла, то вы написали одно БШВРД, его в адекватные сроки не решили, пишите второе и сразу к нему вторым пунктом добавляйте отзыв права снятия денег. И дальше, да, я советую так делать.
так делать, и потом, ну, компания, и особенно если вдруг компания сняла деньги с вашего счета, у вас есть право там в течение 6 или 8 недель эти деньги назад, как бы сказать, штормировать это снятие денег без объяснения причин, автоматом через онлайн-бэнкинг, все вам деньги вернут, там уже компания будет смотреть, как с вами разруливать. То ли вам эти штрафы за это посылать, то ли наоборот пытаться договориться и устранить причину. Так, ну вроде бы объяснили, да? Мгм. Извини, про страховые еще. Значит, смотрите, проблема со страховыми компаниями, там чуть-чуть другой механизм разруливания конфликтов. Там у страховых, во-первых, чтобы вы знали, если наступил страховой случай, то у обоих сторон есть право разорвать договор. Неважно, вам заплатили, не заплатили, наступил страховой случай, можно разорвать договор. Это первое. А второе, то есть, допустим, люди часто рассчитывают, заключу я адвокатскую страховку, и будет как, чуть какой-то чих, побегу один раз адвокату, второй, третий, вот, и так будет всегда. Нет, ребята, не будет. Пару случаев, и уже страховая посмотрит, скажет, что-то нам клиент это что-то часто пользуется нашей страховкой, мы с ним разорвем договор. Так что злоупотреблять этим не получится. Ну, а если у вас если у вас возник конфликт со страховой компанией, вы хотите денег, а она платить не хочет, то для этого у них есть специальный, должен быть у любой страховой компании омбудсмен, вот так вот это слово произносится, куда вы обращаетесь с жалобой, и он принимает решение. Причем правило очень интересное. Если он решает в вашу пользу, это обязательно для исполнения. Если он решает не в вашу пользу, вы можете отказаться от этого, от его решения, уже дальше действовать через суд. Просто омбудсмен, он как бы обычно бесплатно, как бы его услуги бесплатны для вас, в этом выгода. Так, Дарья, давай дальше. Так, 8-й вопрос. Так, в чем разница между гарантийным обязательством и законной ответственностью продавца? Так, расскажешь? Честно, понятия не имею. Как? Это, значит, смотрите, ответственность продавца, она как бы, она, как это сказать, это обязательно, это то, что обязательно по закону. Причем там интересно, первый год обязанность состоит в том, что если в товаре дефект, то вернее не так, то в первый год производитель и продавец должны доказывать, что у товара нет дефекта, иначе он считается дефектным. А во второй год бремя доказательства уже лежит на вас, что вы должны доказывать, что в товаре был дефект. Это первая разница. И вторая разница, первые 6 месяцев после покупки вы обращаетесь к продавцу по закону, а потом вы должны обращаться к производителю. Это то, что касается gewährleistунга, это то, что, и какие там последствия по закону, там дефект вам могут дать, там один раз это предложить ремонт, предложить замену, обычно пытаются на ремонт разложить. Но, скажем так, как говорят юристы, что, в принципе, если очень жестко настаивать, то всегда можно получить деньги. Но это действительно надо максимум усилий. Я тебе скажу, что было у меня с медиамаркетом. У меня купила я себе пиццеделку. Она у меня
что-то было с проводкой, и я пошла в Медиамаркт. В Медиамаркте мне сказали, что они имеют право 2 раза взять у меня ее на починку. Если починка не получится, то тогда или они мне вернут новый агрегат, или же деньги. В этот раз они, и притом починка длится больше месяца. У меня она длилась 2 месяца. И вот эти вот 2 месяца я была, если кто-то думает, что им кто-то взамен, когда будет чиниться ваша штука, вам взамен что-то дадут, на, как обычно, машину чинят и дают новую машину, то тут, к сожалению, не так. Вы 2 месяца, у них есть разрешение 2 месяца это делать, чинить. Мне после 2 месяцев вернули деньги. Но, к сожалению, не всегда так. У меня тоже был пылесос, который бегал, он у меня поломался. Мне его чинили 2 раза. И по итогу мне вернули тот же пылесос. Я хотела деньги, хотела новый пылесос купить. Но нет, мне вернули не деньги, мне вернули пылесос. Правда, не мой, потому что мой, наверное, не подлежал починке. Мне вернули такой же модели пылесос. Но если же если эта модель очень старая, ее уже не выпускают, то вам могут дать или новую, более новую модель, или же дать деньгами. Куда не спешат. Мгм. Ну, вот это то, что ты рассказала, это как раз поучительный случай, почему надо пользоваться Амазоном. Вот, и еще пару даже по электробытовым товарам, которые большие. Ребята, смотрите, то есть очень многие магазины предлагают доставку. То есть вы немного, во-первых, в интернете цены ниже, как правило. Да, Вот, да. это первое. Вот. Во-вторых, опять-таки, ну, очень такая, когда вы покупаете что-нибудь типа стиральные машины, то вполне такая цена, скажем так, адекватная на доставку будет. Если надо, еще и старую машину заберут, и если надо, еще и могут ее установить, подключить, чтобы вы не мучились. И это все может оказаться в том же бюджете, что вы пошли в магазин. То есть это имейте в виду эту опцию. Да, ну вот я могу вот это посоветовать. Но я Вот. еще могу Давай. насчет этого добавить, что они удобно, они забирают твою старую технику, то есть это обычно денег стоит. То есть и еще самый главный плюс, потому что в магазинах вот реально тот товар, который ты хочешь, тебе надо ждать около 3 месяцев. Советский Союз у нас. А если ты заказываешь онлайн, то вот техника, которая тебе подходит, то я не помню, что я, по-моему, так стиральную машину себе покупала. Уже, да, которая мне нужна, ее не было в магазинах, или мне сказали, ждите 3 месяца, мы, может быть, вам привезем, и плюс еще доплата за доставку. А если вы заказываете в онлайн-магазинах, то доставка бесплатная и забирают вашу технику тоже. Не думайте об этом. Понятно. Ну, запасной вариант, чтобы забрали старую технику, это если, скажем так, дайте объявление на Kleinanzeigen, что у вас там поломанная стиральная машина, можно забрать бесплатно самовывозом до такого-то числа. Ребята, которые запчастями занимаются, которые ремонтом занимаются, они охотно таким бизнесом занимаются, то есть увезут. То есть они практически, даже в крайнем случае, они ее сдадут на металлолом там где-то, то есть все, то есть отобьют бензин, который они потратили, чтобы у вас забрать. Так, но это все, что касается обязательств продавца, это по-немецки это называется Gewährleistung. А есть еще слово гарантия, которая вот, она немножко отличается от русского значения. Гарантии – это добровольные обязательства производителя. То есть, допустим, производители вас обещают, а я вам обещаю, что 10 лет, если у вас поломается, я вам бесплатно новенькое поменяю. Или там 25 лет вы сможете, у меня будут запчасти на любую детальку для поломку и так далее. То есть это все то, что касается добровольные обязательства
производителя. Поэтому внимательно читайте. То есть то, что Gewährleistung, это может нигде быть не написано, потому что это в немецких законах, а гарантия должна стоять либо в инструкции к товару, либо же где-то там опубликовано каким-то образом опубликовано в открытом доступе. Так, двигаемся дальше. Я думаю, мы пропустим 9-й да. вопрос. Все, в принципе, да, мы список прошли. Значит, Да. давай тогда договоримся так, что мы тебя отпускаем. Да, мы останавливаем запись, а кто хочет, может со мной пообщаться, поговорить еще дополнительно. Дорогой YouTube, я тоже отключаю сейчас трансляцию. Пожалуйста, переходите в Google Meet, кто хочет продолжить общение. Дарья, еще раз огромное спасибо и до следующего раза. Ждем с нетерпением твоих новых роликов и видео. Вот. Удачи всем. Спасибо большое. Так. Запись мы остановили. Так, YouTube тоже.